Вот такой сегодня денек замечательный. Теплый, солнечный. Просто вообще радует нас погода. Прекрасный сентябрь. Легкий ветерок, и он такой теплый. Я даже окошко открыла, чтобы это сюда снять. Видите, позади на плетень. Вот он, ветерок. Восточный, юго-восточный. Вот такой ветерок сегодня. Вот они как не размахивают своими веточками, машут, приветствуют. Мой любимый клен, который я посадила. Ах ты мой хороший, да, приветствуешь меня. Как тебя обкорнали, всего снизу, но ничего, доверху не добрались. Доверху слабо им добраться. Вот они, мои листочки. Обожаю клены. Я не знаю, кто их не любит. Такую красоту разве можно не любить? Смотришь в окошко и каждый день видишь, как меняются эти листики. Вот только что были вот такие зеленые. Потом вот там с краешка вдруг начали бурить. И вот сейчас вот такое вот золото. Причем каждый год цвет у этих листьев разный. Вот в этом году необыкновенно красивый цвет. Мне очень нравится, прелесть. Ну ладно, буду собираться на улицу идти.